Исян Месескадыр Дуслар, вас приветствует кулинарное шоу «Секреты татарской кухни». С вами я, Руслан Шарафудинов, и сегодня у меня в гостях заслуженный артист России, народный артист Татарстана, один из самых популярных дирижеров нашей современности, Салаватов Ринат Салаватович. Исян Месес. Здравствуйте, Ринат. Здравствуйте. Спасибо, что пришли к нам на программу. Да, хорошо. И какое же блюдо вы сегодня раскроете для нас? Так как я из Казахстана, мы сделаем сегодня очень популярное казахское блюдо каурдак. Кстати, у татар есть тоже вариант этого блюда, называется курдак. Да. То есть, если в Казахстане мы используем различные мясо, плюс туда добавляются печень, почки, сердце, то мы сегодня с вами сделаем быстрый вариант. Да. Мы будем использовать только печень. Очень хорошо. Итак, приступаем. Курдак. Курдак – традиционное мясное блюдо татарской и казахской кухни, которое готовится из мелко нарезанного мяса, баранины, говядины, конины и субпродуктов. Очень наваристое, густое, с насыщенным вкусом. Название блюда происходит от слова «кауру» – «жарить», так как кусочки мяса и печени поджариваются, а затем тушатся вместе с картофелем, который может развариться до пюреобразного состояния. Курдак – блюдо, которое готовится быстро и быстро съедается, часто выступает в роли горячей закуски. Ну и сразу же у меня первый вопрос, потому что мы готовим, разговариваем. Так, давайте печень я поделю на две Вообще части. я привык делать что-то одно. Одно? Да. Но Надо быть- сегодня мы попробуем. Да, потому что это какая-то полифония начинается. Ну ладно. Так. Давайте. Мы начали Мелкие уже. кубики. Так, мелкие кубики. Сначала большие куски. Так. Потом, смотрите, вот такие кубики. Маленькие. Маленькие. Повторяйте. Ну, смотрите, получается, как вы уже начали, на самом деле, дирижировать. В данном случае мной. Нет, я так и думал, что я буду все это показывать. Ну, смотрите. Ринат Салаватович, Еще, но да. справляться с мной одним, это на самом деле очень легко. Но как вы справляетесь, на самом деле, вот с большим оркестром? Ведь мгновением руки. Вы знаете, это все опыт. Это, с одной стороны, потом умение ладить с людьми, умение работать, причем не диктаторствовать, а просто, потому что быть первым среди равных. Потому что, по сути, дирижер не играет ни на чем, не дудит, ничего, а командует. Странно, правда? Вот. И учит еще их играть, хотя сам не может ни одной ноты не сыграть, ни на флейте, ни на гобое, ни на скрипке, например. Ну, а вы, вот, кстати, раскройте нам очередной секрет. Вы умеете на каком инструменте играть? Я замечательно играл на виолончели, закончил центральную музыкальную школу при Московской консерватории, как виолончелист. Вот. Но всегда любил фортепиано. И когда-то, как-то мне пришлось оказаться в Германии во время гастролей с Мариинским оркестром. Был такой фестиваль Прокофьева. Что-то мне захотелось пожить в Европе. И я остался. Мне давно так хочется, кстати, тоже. Да. Это было еще в советское время. Я еще не знал, что развалится Советский Союз. Не знал, что все полки будут валиться от всего. От товаров, продуктов. То, что сейчас здесь, то было там. А когда я уезжал в то время, в 90-м году, просто здесь были соленые огурцы. Да, и Хлеб черный был. и кеды. И кеды. Вот это я помню. Вот, поэтому я так решил, думаю, ну я поживу, поскольку я с детства привык мотаться. Потому что музыкант это, по сути, цыганский образ жизни, правильно же? Вот. Ну и как Европа там? Вы знаете, В те времена особенно. уже в те времена дороги были лучше, чем сейчас я добирался до вас. Это, кстати, удачное сравнение. Сейчас Казань, мне кажется, одни из самых, в кавычках, лучших дорог в России. Вот так вот, да? Проезжал сейчас рынок, это было что-то страшное. Чуть было не испортил себе настроение перед вашей передачей. Но потом увидел и представил, что мы будем кушать потом. Это любимое блюдо. У меня как-то все улучшилось. Так что лучшее средство от пробок – это вкусное, здоровое питание. Вы сейчас работаете в нашем театре оперы и балета. Да. В одном из самых гастролируемых театров в России. Один из успешнейших театров России и, я бы сказал, мира, СНГ, бесспорно. Вот что вы вообще в целом скажете вот о труппе? Вы же не только с оркестрантами работаете, но и видите работу И труппы. балет, и хор, и оркестр, и солисты. Все, конечно, приходится со всеми сталкиваться. Вот. Но И на уровне ведь все у нас. очень. Иначе бы я здесь не работал. Салаватов Ринат Салаватович, всемирно известный дирижер.
заслуженный артист России, народный артист Татарстана, уроженец казахского города Чимкент. В 1969 году окончил Центральную музыкальную школу при Московской консерватории по классу виолончели. Затем факультет симфонического дирижирования Ленинградской консерватории. Еще на 5-м курсе Ринат Салаватов получил приглашение занять пост главного дирижера камерного оркестра «Радио Казахстана». Затем работал главным дирижером оперного театра в Алма-Ате. В 1979 году закончил аспирантуру при Московской консерватории и приехал в Казань, где возглавил симфонический оркестр Татарской государственной филармонии. О востребованности дирижера говорит обширная география его работы. С 1989 по 2001 года работал в Мариинском театре, Баварской государственной опере в Мюнхене, Королевской опере Швеции в Стокгольме. Выступал в крупнейших театрах мира: Метрополитен-опера, Английской национальной опере, Гранд-опера в Париже, Большом театре России. Гастролировал в США, Бразилии, Турции, Китае, странах Западной Европы. С сентября 2003 года Ринат Салаватов – главный дирижер Татарского академического государственного театра оперы и балета имени Мусы Джалиля. Мне еще приятно, что я снимаюсь именно на вашей телепередаче, поскольку Казахстан смотрит. Это все мои родственники, все мои друзья, весь Казахстан. Только что я вернулся. Ринат Салаватович, извините, что я вас перебил. Вот у вас сейчас есть возможность передать большой привет всем своим друзьям, родственникам прямо в Казахстан, отсюда, из Татарстана. Всем, кто меня знает, каждая собака там меня знает. Я всем передаю привет. И заметьте, уважаемые друзья, Ринат Салаватович вместо дирижерской палочки взял ножик и передал привет вот так по-дирижерски. Да, вот именно. Кстати, Ринат Салаватович, у меня всегда был такой вопрос. Вот эта палочка, вот, например, как человек, который любит играть в бильярд, для меня важно, вот, кий, из чего он сделан. Есть ли вот какая-то хитрость, секрет вот в этой палочке? Или это стандартная палочка? Я думаю, это фетиш просто. Это... Они думают, что вот палочным методом можно заставить играть оркестр. Нет, я вообще без палочки дирижирую. Уже много лет. Это еще взял пример с великого русского дирижера Евгения Федоровича Светланова, с которым мы подружились в Стокгольме, пока я работал в шведской королевской опере 6 лет. Он параллельно работал в оркестре «Радио». И вот нам пришлось много общаться, и пришлось многим секретом он делился со мной. Вот. Дирижерским, не этим. Не кулинарными. Не, готовить он не умеет. Рыбак был хороший, замечательный. Вот. И еще эту передачу, кстати, смотрят в Швеции тоже. У нас канал, понимаете, канал ТНВ транслируется на весь мир. Вот, я думаю, там меня тоже... Ну, а вы можете несколько слов по-шведски сказать сейчас? Я думаю, что когда я начинаю говорить по-шведски, мои внуки начинают хохотать. Ну, понимаете, я по-шведски ничего не знаю. Я не хочу, они будут смеяться. Привет хоть скажем, привет по-шведски, как бы... Хей! Вы не поверите, по-татарски, по-русски то же самое. Так, ну а мы вдали от Швеции и Казахстана продолжаем готовить блюдо, которое называется кордак. Кордак, да. Кордак. Итак, мы нарезали нашу печеночку. Что мы будем делать сейчас? Сейчас мы должны обжарить эту печенку. Так, мы добавляем масло. Масло обязательно, потому что без масла это не пойдет. Так. И погружаем печеночку. Погружаем все это туда. Потом что? Потом солим. Солим, перчим. Так. Ну что ж. А пока Ринат Салаватович расскажет нам, как он все-таки стал дирижером. Все-таки мечта это была, нет? Я пока помешаю немного. Ну да, в принципе. Но если бы не музыка, я бы все равно, я бы, наверное, скорее всего, где-нибудь в общепите работал. Вообще? Обязательно, да. То есть вас все-таки тянет к кулинарии, да? Нет, меня тянет кушать. Кушать? Да. Нет, но если бы работали шеф-поваром, вы бы всегда были сыты, кстати. Нет, зачем? Я могу просто мыть посуду там. То есть вот вам сам процесс надо? Нет, сам процесс, да, еды, кушания, нет, готовить, нет. Я помыл бы посуду, зато завтракаю, обедаю, ужинаю. Это самое необходимое человеку. Мне это кажется, первое место. Ринат Салаватович, я представил просто вас на самом деле на кухне, да? Вы бы не только мыли посуду, вы бы дирижировали так, шеф-повар сюда, так официантом. Мне кажется, вы смогли руководить любой столовой или любым рестораном. Ну что ж, талантливый человек не пропадет нигде. Так, Ринат Салаватович, значит, помешаем мы сейчас нашу печеночку и оставляем ее томиться, да? Да. Так. Так, сколько там... Ну, тут максимальная температура, сколько можно сделать? Чем ярче, больше огня, тем быстрее, я думаю, приготовится. Так. Время, деньги. Ну что ж, я думаю, пора переходить к картошечке. Давайте. Да, мы ее тоже режем на мелкие кусочки.
Да, кубики такие небольшие. Ринат Салаватович, все-таки, как человек, который родился в Казахстане, который много лет там проработал, мне, как настоящему кулинару, раскройте секреты казахской кухни. Мне кажется, что там все блюда из конины, нет? Это правда или нет? Но сам это деликатес. Действительно, я обожаю конину. И здесь действительно покупаю на рынке, который сейчас я проезжал, там продают конину. Да, это самое лучшее мясо, я считаю. Да не только я, многие народы считают так. Давайте не будем особенно говорить, иначе мясо пропадет. Все начнут покупать это мясо, и мне не хватит его на рынке. Давайте эту тему А вот закроем. что касается сладких блюд, какие вы предпочитаете? Я гувадью люблю. У меня теща здесь, в Казани, очень вкусно готовила. Очень вкусно. Так что... А чак-чак, баурсак? Чак-чак? Не, баурсак, но это баурсак потрясающий. С кумысом, с шубатом. Это кобылье молоко. А вот что за границей касаемо наших ресторанов? Есть, нет? Русские, татарские, там казахские рестораны. Не встречали в Европе? Нет, вы знаете, я не встречаю. Здесь я встречаю сплошь иностранные. И пиццерия, и узбекские, и японские. И японские. И думаю, а где наши? Казахские, татарские, других. Почему это нет, не происходит? А я вам скажу, это все у нас, у советских людей, это преклонение перед всем иностранным. Вот название, вы пройдите, посмотрите. Арома, Венеция, Манхэттен. Боже мой, я думаю, да почему так? Мы все время... Они как-то к нам так не относятся, как мы к ним. Нет, но единственное, перед чем преклоняется вся Европа, и вот перед как раз-таки перед артистами балета, оперы, перед музыкантами. Это правда. Они ведь очень ценят наше вот это все искусство. Это правда. Тут мы имеем свою нишу. В Европе, везде. Мне самому приходилось дирижировать и в Бразилии, и в Соединенных Штатах неоднократно и так далее. Вот там нас признают. А как вот происходит сам процесс вот, слияния или творческий процесс? Вот вы приходите, например, новый оркестр Бразилии. Да. Вы же должны прям вот сходу работать или как? Или у вас сначала репетиции проходят? Конечно, репетиции. То есть они должны привыкнуть к вашей манере работы, да? К рукам немножко. Ну, ноты-то мы все читаем одинаково. Вот. Ну, привыкают быстренько, потом начинаем играть. Потом идет спектакль и так далее. Везде одно и то же. Как-то, ну, так же, как спортсмены. Выходят боксеры, например. Они же без языка могут. А вам ведь надо дойти прям до сердца, понимаете? До сердца своих слушателей. Это немного сложнее, чем бокс. Многое, потому что, да, я еще в Мюнхене 5 лет работал в национальной опере, где за пультом стояли потрясающие дирижеры там. Рихард Штраус, сам Вагнер дирижировал свои оперы впервые именно в этом театре. Вот. Но, поскольку я очень поздно туда приехал, то всегда существовала проблема языка. И это помешало. Вот если бы я был помоложе, я бы все это спокойно как-то влился. И мне все время это переносило какой-то... Немного было барьером, да? Дискомфорт, да. Я говорил как трехлетний ребенок. Понимаете? Хорошо еще спасает там какие-то термины итальянские, там, крещендо, дивиденды, там еще что-то. А в принципе, потом я сам ненавижу, когда, например, иностранцы плохо говорят по-русски, например. Но, понимаете, русский язык один из самых сложных в мире. Начнем с этого. Я начинаю нервничать. Я думаю, помолчал бы ты, дорогой. Я думаю, так же они думали про меня. Ну нет, на самом деле, вот я, например, когда был в Америке студентом, когда я разговаривал на английском, они, наоборот, радовались, что я хоть как-то разговариваю, понимаете? То есть для них было приятно. Они деликатные люди. А я сейчас просто правду А мы по-нашему, по-русски. Говорим всегда правду матку. Вместе с одним из самых популярных дирижеров нашей современности, Ринатом Салаватовичем, мы продолжаем готовить куурдак. Здесь у нас печеночка. Мы ее обжарим потихонечку. И я думаю, самое время добавить картофель. Да. Так. Ринат Салаватович, ну, на самом деле, мне кажется, на готовку у вас времени, вот давайте признаемся, нету, да? Нет. А кто же вот на самом деле снабжает вас питанием? Рестораны? Семья? Когда я в Стокгольме, то моя семья, жена прекрасно готовит. То есть у вас вся семья живет в Стокгольме? Все 2 дочки, жена, 4 внуков живут в Стокгольме. То есть у вас у самих уже, слава богу, Алагаши целый оркестр, можно сказать? Да. Ринат, ну скажите, пожалуйста, вот что касаемо творчества ваших детей, кто-нибудь пошел по стопам отца? К сожалению, младшая дочка. Почему, к сожалению? Потому что адский труд.
зарплата небольшая, так что я все-таки ее отговаривал, но ей это нравится. То есть сейчас она дирижирует в Стокгольме, Она дирижирует, она закончила консерваторию в Стокгольме. И здесь у Альфии Бурнашевой, замечательного педагога. И теперь в аспирантуре и там, и здесь одновременно учится. Вот, так что пошла вот по моим стопам, к сожалению. Нет, мне кажется, для нас, для простых обывателей, для зрителей это к счастью. Ну что ж, что касается соли, думаю, самое время посолить. Я думаю, что посолить и потом снова закрыть. Но мы готовим блюдо, уважаемые телезрители, чисто по казахскому рецепту. Потому что у нас в татарском варианте мы добавляем сюда и морковь, и лук. Вы хотите все это сделать? Нет, мы все-таки по-вашему... Так, мы перемешиваем соль. Да, и закрываем, чтобы быстрее все это произошло. Ну, а что касаемо воды? Да. Забыли добавить водички. Без воды. Так, мы заливаем ни туда, ни сюда. родниковой водой все это. Все хорошо. Так. И оставляем примерно на 20-25 минут, мне кажется, максимум. А пока готовится наш курдак, я предлагаю, чтобы наш стол был богаче и краше, мы с вами немного порежем овощей. Итак, Ренат Салаватович, прошу вас помочь мне. Беру огурцы. Да, огуречек, я возьму помидорчик. Сделаем с вами небольшую овощную нарезочку. Так. Ренат Славович, вот вы, получается, уже, сколько, более 40 лет, да, на сцене? Ну, почти, наверное. Почти 40 лет. Вот какие-то были интересные случаи, ситуации во время гастролей? Поделитесь, пожалуйста, чем-нибудь. Постоянно. Вот, например, с татарским театром мы ездили по Европе. И во время «Лебединого озера» в антракте наши девочки-лебеди застряли в лифте. Лебеди застряли в лифте? Лебеди застряли в лифте, и публика ждет. Сначала 5 минут, 10, 15, 20, 30, потом начинает топать ногами. Наконец выходит представитель и говорит: к сожалению, лебеди застряли в лифте. И зал, да? Гомерический хохот, и им простили это. Но дело в том, что на Западе, везде, во всех театрах, лифты закрываются перед началом спектакля за 15 минут. Чтобы, не дай бог, что-то не случилось. Кроме нашего театра. Наши обожают ездить в лифтах. Но мне кажется, после этого случая всегда теперь все наши артисты балета, оперы, все ходят пешком. Продолжают. А продолжают на лифте? Продолжают. Нас никто ничем не возьмет измором. Нет, нашему народу чем сложнее, на самом деле, тем интересней. А бывало такое, что, например, кто-то из оркестрантов не приходил. Вообще, можно ли вот из 100 человек, если два отсутствуют? Если, понимаете, струны, если группы сидят, то незаметно это. Но если сольные инструменты, гобой, флейта, кларнет, это ужасно. То есть есть вот все-таки такие люди, без которых 100 человек не смогут работать? Конечно, есть. Естественно, это самый главный дирижер, без которого это как ключи от автомобиля. А вы знаете, я впервые продирижил, когда мне было лет 12. И, да, еще в Алмате был школьный концерт. И действительно заболел дирижер, не пришел. И меня заставили продирижировать концерт. Почему-то именно на меня пал выбор, и все говорят: ты сможешь, ты справишься, давай. Я отложил виолончель в сторону и провел свой первый концерт как дирижер. В 12 лет? Ну да, видите. Браво. Так что... Вот кроме России есть все-таки страны, где вот, которые, ну кроме, опять-таки, Стокгольма, естественно, где вы уже живете, которые затронули вашу душу, в которые хочется еще раз вернуться? Вот, не в целом Европа, а вот какие-то... Да мне везде нравится. Ну, я везде, где нас нет? Везде, где я. Везде, где я, мне нравится. Потому что я думаю, что мы часто бежим от проблем, ищем какие-то географические пути. Думаю, что мы изменили обстановку, и нам будет лучше. Ничего подобного. Если здесь у тебя хорошо все, ты будешь где-нибудь и в ауле счастлив, и в колхозе, и в Аиле, везде. Ренат Славович, ну после вот 6 лет работы в шведской королевской опере, да, вот почему вы вернулись? Дело в том, что я сказал, что, во-первых, там человек не так может быть свободен в этом смысле. Он говорит: вот ты, за тобой закрепился этот спектакль, 1-2. Ну, у меня там было очень много. У меня был весь русский балет. А здесь же я дирижирую практически то, что как-то я хочу. И оперы, и балеты. Например, «Спартак» я не хочу дирижировать. Кстати, вот как раз это был мой следующий вопрос.
наоборот, вот для меня, для зрителя обычного, самая яркая постановка в театре оперы Муса Джалила, это вот как раз когда они связали балет и оперу впервые, ну, по крайней мере, на нашей казанской сцене. И мне, и всем, кстати, зрителям показалось, что это на самом деле большой успех. У публики сумасшедший успех, но я категорически избегаю этого. А почему вы не любите дирижировать вот эту постановку? Очень громкая музыка. Очень громкая музыка? Очень громкая музыка, причем с правой стороны медь сидит. Я уже глохну к концу там представления. Заметьте, как Ринат Салаватович продолжает дирижировать, даже находясь на нашей кухне. Ринат Салаватович, ну если «Спартак» вы не любите дирижировать, тогда вот назовите мне любимые ваши постановки. Мне нравится очень именно в нашем театре «Любовь поэта Резиды Ахьярви». Прекрасная постановка. Режиссер здесь постарался очень. Михаил Панджавидзе. И потом опера, последняя наша постановка, опера Назиба Жиганова «Джалиль». Но это потрясающе тоже сделано. Так что это достойные постановки. Вот. Ну, а из классических опер я люблю, конечно, Пучини. Самый мой любимый композитор. Итальянский? Да, которого я дирижирую. Практически все, что у нас в театре идет, это «Баттерфляй», «Мадам Баттерфляй», это «Тоска». Но сейчас мы работаем над «Турандот». Турандот — это новая постановка. Вот, новая постановка. 20 будет июля в концертном исполнении, а в сентябре будет уже показано в сценическом. Ринат Салаватович сегодня готовит вместе со мной оригинальное казахское блюдо куурдак. Куурдак с печенью. Печень и картофель нарезать мелкими кубиками. В казане на разогретом масле быстро обжарить печень, добавить картофель, посолить, поперчить, налить немного воды или бульона и тушить на слабом огне при закрытой крышке минут 20. Ринат Салаватович, я поздравляю, вы успешно дошли до финала нашего кулинарного шоу. Спасибо. Ваше блюдо уже готово. Кстати, вот на раз, два, три мы его открываем. Так. Блюдо, которое готовится быстро, и, мне кажется, любой мужчина, даже если он очень занят, но если он хочет удивить свою семью, близких или коллег, вот быстрым вкусным блюдом. Кстати, здесь как бы вариант есть с бульоном и без. Дело в том, что я возьму себе совсем немножко, потому что я сейчас поеду обедать в ресторан. Поэтому, да. Я это для вас приготовил. Ну, а пока мы не доехали до ресторана, Ринат Салаватович, пока блюдо вот остывает, кстати, можно добавить зелени, как вам? Чуть-чуть. Для аромата. Давайте. Да. Вы знаете, прочитал я про это блюдо очень интересную информацию. Вот куурдак – это казахское слово, да, тюркское, и от него образовалось русское слово кавардак. Как вы думаете, почему? У меня есть ответ. Ринат Салаватович, на самом деле, вот раньше, когда готовили это блюдо, все остатки, которые были, например, остатки печени, тыква, картошка, все это мелко-мелко нарезали, кидали в казан, и все это готовилось. Даже бывало, что тыква разваривалась и превращалась в пюре. То есть кусочки мяса, пюре, даже пшено добавляли. То есть вот от этого образовалось слово кавардак, то есть беспорядок. На самом деле беспорядочно закидали все продукты, которые есть, сварили и, пожалуйста. Потрясающе. Вот такое интересное оригинальное блюдо мы сегодня приготовили с Ринатом Салаватовичем. И, как говорят татары, бисмилляхи рахмани рахим, мы сейчас попробуем. Да. Уважаемые друзья, попробуйте приготовить это блюдо дома, в домашних условиях, потому что очень быстро, вкусно и, самое главное, полезно. Как и полезно было наше общение с одним из самых лучших дирижеров нашей современности, заслуженным артистом России, народным артистом Татарстана Ринатом Салаватовичем. Спасибо вам большое, Ринат. Желаю вам творческих успехов, желаю, чтобы вы всегда наслаждались жизнью и почаще наслаждались кулинарными искусствами Татарстана и Казахстана. Спасибо. До новых встреч. Салам алейкум, Руслан. Кулинарное шоу «Секреты татарской кухни» прощается с вами. Руслан Шарафутдинов, как всегда. До новых встреч. Программа «Секреты татарской кухни» готовит на кухне Мария. Мария, когда кухня в радость. Самые яркие звезды российской эстрады на нашей кухне. «Секреты татарской кухни» по воскресеньям в 18 часов, повтор в среду в 13 и в субботу в 9 утра.